Кваліфікаційний турнір, ну, що півроку ми проводимо. Ну, настав у нас час в цьому році, минулого року ми проводили якраз ці дні. Ми проводили 5-6, го го в цьому році випало 4-го, 5 го Я радий, що ми всі знову тут зустрілися, всі в доброму гуморі, всі готові до бою, всі дивлюся, випромінюють енергію і готові е провести свій бій за шаховою доскою. Звісно, ви бачите, який у нас зараз час в Україні, але. Всі наші баталії ми переносимо на шахову дошку. І ми вважаємо, що інтелектом гаразд важливіше, ніж чим силою. Да? Силою інтелекту будемо боротися. Тому, діночки, я всім бажаю успіху і передаю слово нашому гостю ми, Михайловікові. Я думаю, ви вже мене знаєте, вже багато хто тут разом у шахові. Що можу вам сказати? Можу ви дуже сильні, ви дуже сильні іграки, бо поігравши з вами, мені там парі пиних із я мав би програти. О, так що хочу побажати усім зараз перемоги, щоб ви всі перемогли. О, і нехай, Господь Бог вам у цьому допомоге. <кліпіли> <кліпіли> Звіночі наші, я гроші. a pa no Участников 23 участника. Мы все хорошо напряженно боролись, даже до последнего тура сохранялась интрига за все три места, за все три. Плюс еще два спортсмена имели возможность выйти в случае каких-нибудь неудач, оступ, оступлений, сразу же выйти в призовые места. Также хорошо у нас борьба происходила за разряды. Ну и естественно, конечно, мы посмотрели, я вот увидел, что разряды присвоены ранее, они были не зря. Практически все из вас их подтвердили. Ну давайте технически мы подведем результаты. Да, мы все говорим, Андрей, у нас набрал одну очку. Это его первый такой большой турнир, поэтому он молодец, давайте победим. Он самый массовый участник. Самый массовый участник. Значит, второй место. Да, конечно, конечно, Андрюша. Андрюша, иди к нам, мы тебя. Молодец. Молодец, Андрюша. Значит, состровская Диана набрал полтора очка. Ой, это Диана, диана, смотрите. Ни игра, не играет. среди младших, она... среди девушек, она самая молодшая. Так что полтора очка. Значит а дальше у нас два очка набрал. Жиги нас. Алексей, тоже. А раньше раньше не набрал очков, в этот раз набрал. Набрал, набрал. два очка, но это уже раз лучше. Трупа наверняка два с половиной уже ушел. А костровский Денис за сегодня за пять партий он набрал два с половиной. Ну то есть половину очков какие он мог. Значит Практически Давай, подтвердил же, свой разряд. Да? Можно Островский, Островский, Денис, выходи к нам, Денис. Что у тебя все? Значит, Демченко Дима Денис участвовал. Значит, Денис. Дальше у нас красота Данила, три с половиной очка. Ну, Данилу попадались в соперники, как всегда. У него попадались на, ну, на уровень Денис. выше и старше. Вот, красота, Данил, красота. Данил, Данил, выходи к нам. Три с половиной очка набрал. Сила соперника, смотрю, но вокруг даже вот таких вот вокруг особых есть. Вокруг сильнее нет, чем до них. Дальше у нас Вишневский Артем, 4 очка. То есть это уже серьезные заявочки на э, получение четвертого разряда, но немножко не хватает. Пока еще нужно собраться и плотнее работать. Давайте Мецгер Дима, 4 очка. Первый его турнир, первый турнир. Первый же турнир да? он набирает 4 очка. Да, парень. Что за места там будет? Ну вот, да, молодец. Первый турнир. Хорошо, и Да, Шкиль Давид, 4 очка. Давида, ну вот, вот в этой группе его самый сильный соперник, 45% и вокруг 41 плюсов. А Давида самая сильная. Да, поэтому не удалось подключить. Не удалось. Да мне слово, 4,5. Ну близок был, Козлят. Все близок был, да. В первой же партии он второго призера, еле-еле второй призер унес ноги, он остался без всех фигур, а у Володи было три фигуры, Володя не успел поставить. Следующий у нас Андрущак Тарас, четыре с половиной, четыре с половиной, близок, но пока что чуть-чуть надо усилить, немножко усилить. Так, Бартко Ярослав, 4 а с половиной. ну вот, бортвой Ярослав, 4 с половиной. Да. Уходим, Так, Макаренко Женя, 4 с половиной. Женя успел все. И поговорить, и побегать, и помешать турниру. Я поиграть сопернику и проиграть. В общем, все, успел. Только разряд не успел подтвердить. А полбалла? а полбалла, ладно, мы добавляем, тогда, тогда норма увеличивается. Там. Хорошо. Так, следующий у нас плесок семерки уехал 4,5. Так, дальше у нас Кузенко Илья. Пятичков. Кузенку выше по бакарель. Да. Пять очков. Ну, Илья, можно сказать, что ну, почти подходил 4. Почти, почти подруга четвертый. Так, Вишневский Саша, 5 очков. Крепкими, крепкими сокрепками. Четвертый разряд подтвердил, потому что за счет силы соперников. Подтверждаю. Да. Пущик Данила, 5 очков. Ай, да, вот Данила, молодец! Пущик Данила. Сильнее соперники только криворучены люди были. Так да. что Данила с мощным играл. Значит, пятое место у нас. Пукова Яна, 6 очков. До последних туров сохранял интригу. Благодаря ей турнир сохранил интригу мощно. Это да. наша ноги. Яна да. молодец, 6 очков. Лозенко Макар, 6. Технично он подошел к последнему туру, сыграл прагматично в ничью. Нормально, но это ничья чуть-чуть не, не позволило. Так что четвертое место. И тут мы добрались до призер. Значит, по 7 очков у нас набрали и Сарапин, Денис, и Криворученко, и Юрий. Но Сарапин, Дениса, да, Бухгольц, коэффициент Бухгольца 49, а у Криворученко Юра 50. Прогресс у них одинаковый по 37. Ну и даже средний Бухгольц тоже чуть-чуть на полочка меньше. Поэтому второе место, третье место у нас занимает Сарапин Денис. Третье место. Денис, молодец. Вел, вел гонку вчера. Вчера вел гонку 4 из 4 он набрал. Молодец. Но сегодня немножечко, я так понял, психологически. Наверное, только психологически. Давайте поприветствуем. Молодец. Третий разряд, он должен к этому шел, подтвердил, умница. Значит, Криворученко Юра тоже набрал 7 очков, и сегодня он захватил инициативу, держал первое ну, место. Юра, выходи к нам. Да. Ну, Яна Пухова ее... Ну, немножко я. остановила Яна, немножко... Макар Мишу Северной просила его. И вот, вот так вот, давайте. Поздравим. Второе место, так. Как? Молодец, молодец. молодец. Слушай, третий разряд, но третий разрядники все победили. И первое место получила Мария. Вчера она выступала у нас как получалось, а сегодня играла как она раньше, как она может играть. Поэтому все партии она сегодня выиграла, удалось ей, ей занять первое место. Поэтому мы поздравляем. Молодец, Маша,